Привет! Это второй влог в Стамбуле. Пройдись со мной по улочкам, музеям и кафе и узнай, сколько это все стоит. Погнали! Продолжая прогулку по улице Истикляль, мы неожиданно осознали, что вокруг уже темнеет. И улица приобретает совершенно другую атмосферу. Подсвечивается наполнение каждого магазина, и их дополняют новогодние украшения. Тут краем глаза за забором я увидела огромную елку и прям решила, что нам нужно туда. Так мы оказались в дворике католической церкви святого Антония Падуанского. Здесь уже атмосфера прям какого-то родного Нового года. В глаза сразу же бросается инсталляция библейского сюжета. Зайдя внутрь, я прям попала в какую-то сказку. Будто ты окунаешься в мир Гарри Поттера под Новый год. Хоть данная церковь является католической, она открыта для молитвы и поклонения христиан других конфессий, а также для тех, кто ищет духовное утешение и мир в своей жизни. Также в этой церкви находится орган, который используется во время различных музыкальных мероприятий и церковных служб. Мы были просто в восторге от того, что решили сюда зайти. Внутри церкви находятся красивые витражи. Созданы они мастерами из Венеции, при этом добавляют храму свою особую атмосферу света и цвета. Во дворе стоит статуя папы Иоанна XXIII с голубем в руках. Он был апостольским делегатом между Турцией и Грецией, известен своей любовью к простым людям и стремлению к миру и сотрудничеству между различными религиями и культурами. Возвращаемся на улицу Истикляль. Кстати, свое название она получила после распада Османской империи и основания Турецкой республики в 1923 году, и в переводе означает независимость или самостоятельность. Это место, где сливается история, торговля и развлечения, тем самым создают свою уникальную атмосферу, которая привлекает туристов и местных жителей. Зайдя за молочным коктейлем, чисто случайно обнаружили игровые автоматы. И если пройти подальше, то там есть еще боулинг. Но очевидно, что я не смогла пройти мимо магазина камней. Причем мне больше нравятся именно огромные камни в разрезе. Они настолько эстетичные, это прям как какая-то картина. Конечно, покупать съемное жилье как-то не особо хочется, а вот когда ты уже найдешь себе место, где ты будешь постоянно жить, и это будет твое личное, очень хочется устроить это в декор своей квартиры. Как минимум, чтобы у меня на столе стоял огромный аметист в разрезе. Так как мы совершенно потеряли счет времени, мы осознаем то, что уже очень поздно, завтра еще столько дел, и мы просто бежим искать ближайшие магазины, которые еще открыты, чтобы купить хоть какой-то перекус и уже готовиться к завтрашнему дню. Такой набор нам обошелся в 290 лир. Вот и закончился первый день в Стамбуле. Давайте считать, сколько это стоило. Если вам это интересно, ставьте на паузу и смотрите цены. 5 января, и день начинается с рыбного бутерброда, ромашкового чая и сладостей. И мы просто не могли удержаться от того кофе с топпингом из прошлого выпуска. Дальше у нас уже был примерный план, и первым делом нужно из нашего района Бейглоу попасть в район Фатих. И когда мы продумывали маршрут, то решили, что самое быстрое решение – это ехать на общественном транспорте. Но почти в последнюю минуту мы вспомнили то, что есть же Галатский мост знаменитый, там, где огромное количество рыбаков, и на это обязательно нужно посмотреть. Тут мы уже решили идти пешком, хотя на улице до этого был дождь. Об этом выборе мы ни разу не пожалели и смогли насладиться замечательной панорамой города. Проходя по подземному переходу, на удивление обнаружили какой-то мини-рынок. И смотрите, мы нашли тут самовар. Тут уже как-то распогодилось и стало повеселее. И есть у них еще такая местная фишка – жареные каштаны. И реально подходит достаточно много местных, их покупают. Посмотрите, как близко к людям тут ходят трамваи. С непривычки даже как-то некомфортно так близко к ним ходить. Хочется как-то немного замедлиться или остановиться, когда они начинают идти мимо, и просто подождать, пока они пройдут. По плану мы шли в музей, но наткнулись на парк Гюльхане и решили в него зайти. У меня в голове сразу же всплыла отсылка к каким-то пушкинским паркам. Но так как план у нас был обширный, мы решили слишком долго тут не гулять, а пройтись просто в сторону музея по этому парку. Но потом нам попалась такая локация, что все-таки пришлось остановиться и сделать пару фоточек. Есть фонтан в виде книги, и мне кажется, в Адоне хотели показать эффект перелистывания страниц. И, наконец, мы дошли до археологического музея. Небольшое ожидание в очереди нам скрасили местные котики. На входе стоит рамка, и сумки просвечивают. Вход стоит 200 лир, но по нашей карте мы прошли бесплатно. Для тех, кто не в курсе, тыкайте на подсказку и смотрите прошлое видео. После входа вы сразу же упираетесь в кафешку, а за ней вы уже можете пройти по тропинке, которая идет вдоль различных экспонатов, и прочитать про каждый более подробно. И, наконец, заходим. Наполненность музея просто поражает. При этом все настолько интересное. Вы только вдумайтесь, коллекция больше миллиона экспонатов. При этом вы здесь можете увидеть мумию, кодекс Хаммурапи и саркофаг Александра Македонского. И он датируется IV веком до нашей эры. Мумия – это король города Сидон по имени Табнит, датированный V веком до нашей эры. Также музей содержит множество артефактов, которые нашли во время раскопок Трои. Поэтому я однозначно рекомендую это место к посещению. И советую закладывать на него минимум полдня. Потому что мы пожалели, что
просто так мало времени на него запланировали. В итоге из музея мы вышли в максимальном удовлетворении и усталости. Заглянули в музей исламского искусства напротив и потопали к следующей достопримечательности. Пара минут от археологического музея, и мы уже в Топкапы. Про него знают все, так что людей здесь намного больше. Пропускаем кассу с билетами и идем сразу к входу, потому что по Music Art Plus мы можем сюда пройти бесплатно. Но зашла я одна, так как у моего парня не срабатывал QR-код с телефона, ему пришлось идти до кассы, там брать себе бесплатный билетик и возвращаться назад. Зато он узнал, что вход стоит 650 лир. Дальше мы выбрали траекторию нашего движения, решили идти слева направо. Мы просто заходили во все открытые двери, смотрели все экспонаты и таким образом двигались дальше. Постепенно дотопали до гарема. И в него была просто огромная очередь. И тут мы задумались, вообще хотим ли мы туда стоять. Как обычно, полезли в Google. Прочитали то, что отзывы так себе, но того не стоит. Плюс к этому нужно покупать дополнительный билет. И мы не знали, можно ли его будет приобрести прямо здесь, или это делается только на входе, который мы уже прошли. А совсем не хотелось бы отстоять целую очередь и узнать то, что билет-то тут купить-то и нельзя, и стоял-то все это время зря. И из-за этого мы решили идти сразу же дальше. Дойдя до смотровых площадок у воды, мы осознали, что это самое интересное, что тут есть, то, что нам реально обоим здесь нравится именно красивый вид. То есть мы ходим по всем закоулочкам этого дворца, и мы осознаем, что никакие экспонаты не могут для нас переплюнуть археологический музей. Возможно, нам не очень нравится восточная культура, и те, кто, например, любит великолепный век, вот им это, конечно, зайдет, да. Но мы в итоге ходили и больше всего кайфовали от аллеи, деревьев, свет, который между ними падает, и от смотровой площадки. Но при этом нельзя сказать то, что тут прям все ужасно. Нет, это достаточно хороший музей. Просто с археологическим он для нас прям совсем не сравнился. Так еще и цена в разы больше. Возможно, на нас и усталость, конечно, повлияла, но мой вам совет. Сначала идите в Топкапы, а потом в археологические. И лучше выделите по одному дню на каждый из этих музеев. Тогда вы точно получите удовольствие от посещения Топкапы. А тем временем мы вышли к Айя Софии и фонтану Ахмеда III. Дальше мы немного прогулялись по району и пошли к нашей следующей точке. Но увидев эту очередь, мы подумали, что лучше сначала сходить за перекусом и сперва посетить другое место. Как в Турции не прикусить семитиком. Так что мы взяли 2 семита с начинкой, 1 сырный, 2 с нутеллой. За все отдали 60 лир, а по дороге я прикупила божественный триличе с малиной за 20 лир. Подкрепившись, мы пошли в цистерну базилика. Туда вход стоит 300 лир, но если у вас есть икомет, то есть это тот же самый ВНЖ, то вход будет уже 50. То на улице было плюс 12, плюс пока постояли в очереди подмерзли, но как только мы зашли внутрь, там настолько тепло. Хоть внутри много людей, но при этом невозможно красиво. Эта подсветка такую атмосферу создает. И при этом ты ходишь и сознаешь, что вот это построили греки в 532 году, чтобы хранить воду. После цистерны мы все-таки решили добить наш список и пойти в Айя Софию. Очередь была уже просто в разы меньше, поэтому стояли мы не очень долго. Вход в нее бесплатный, а обувь вы снимаете в специально отведенном для этого месте. Хоть сейчас она и мечеть, но изначально во времена Византии это строилось как собор. Находясь внутри, нас привлекли натянутые сверху полотна ткани. И подойдя ближе, мы увидели, что за ними скрываются лики святых. Кстати, построена она в 537 году. Это была наша последняя точка из музеев, и дальше мы уже двинулись в сторону трамвая. Для поездки на общественном транспорте вам необходима Истамбул-карта. Нам такая досталась от знакомых, и мы ее пополнили на 20 лир. Плата списывается при входе на остановку. Точной стоимости я не помню, но 20 лир нам хватило, чтобы доехать. При проходе мы пользовались одной картой, просто передавали ее друг другу. В итоге ехали мы до станции Каракёй. Рассматривая город из трамвая, мы поняли то, что ночью он абсолютно преображается и смотрится по-другому. Так что нам захотелось побродить по нашему району и поискать интересные улочки. И чисто случайно мы наткнулись на знаменитую лестницу Командо. А она, в свою очередь, ведет к Галатской башне. Поэтому мы подумали, что достаточно интересная идея сходить в Галатскую башню и посмотреть на ночной город. Пока мы до нее шли, я обратила внимание, то, что вечером эти улочки туристические смотрятся настолько ярко, и для меня они почему-то ассоциируются прям с старой частью Таллина. Днем я забыла подснять первый этаж и лифт, поэтому исправляюсь и показываю вам сейчас. Дополнением к этому немного ночного Стамбула. Так как мы хотели еще погулять по ночной улице Истикляль, но при этом были очень голодные, поэтому решили искать еду. И так как я обожаю суши, а найти хорошие фетхи это прям проблема, я решила попробовать их в Стамбуле. И с выбором Google тут не помог, потому что это было единственное заведение на всем районе. Заказали молочный улун, суши и моти. Итак, резюмирую. Чай топ, суши максимально средний, а вот моти отстой полный. Потому что в итоге это была какая-то льдышка, которая за 20 минут так и не растаяла, и пришлось есть фруктовый лед. Стоило это 426 лир. Прогулку я уже не снимала. А перед сном парень решил закинуться кебабом на тарелке.
Вот и прошел второй день в Стамбуле, давайте посчитаем, сколько это стоило. Для удобства ставьте на паузу и смотрите подробнее. Итоговую сумму за все дни в Стамбуле я посчитаю в последнем видео. Понравилось? Тогда ставь лайк, подписывайся и приходи снова.